Летом 42-го года, когда немцы подходили к Волге, там на фронте за один день я написал стихи, которые назвал «Убей его». Если дорог тебе твой дом, где ты русским выкормлен был, под бревенчатым потолком, где ты в люльке качаясь плыл, если дороги в доме том тебе стены, печи, углы, дедом, прадедом и отцом в нем исхоженные полы, если мил тебе бедный сад с майским цветом, с жужжанием пчел, и под липой 100 лет назад в землю вкопанный дедом стол, если ты не хочешь, чтоб пол в твоем доме фашист топтал, чтоб он сел за дедовский стол и деревья в саду сломал, если мать тебе дорога, тебя выкормившая грудь, где давно уж нет молока, только можно щекой прильнуть, если вынести нету сил, чтоб фашист к ней постоем став, по щекам морщинистым бил, косы на руку намотав, чтобы те же руки ее, что несли тебя в колыбель, мыли гаду его белье и стелили ему постель, если ты отца не забыл, что качал тебя на руках, что хорошим солдатом был и пропал в карпатских снегах, что погиб за Волгу, за Дон, за отчизны твоей судьбу, если ты не хочешь, чтоб он перевертывался в гробу, чтоб солдатский портрет в крестах снял фашист и на пол сорвал, и у матери на глазах на лицо ему наступал, если ты не хочешь отдать ту, с которой вдвоем ходил, ту, что долго поцеловать ты не смел, так ее любил, чтоб фашисты ее живьем взяли силой, зажав в углу, и распяли ее втроем, обнаженную на полу, чтоб досталось трем этим псам в стонах, в ненависти, в крови все, что свято берег ты сам, всею силой мужской любви, если ты фашисту с ружьем не желаешь навек отдать дом, где жил ты, жену и мать, все, что родиной мы зовем, знай, никто ее не спасет, если ты ее не спасешь. Знай, никто его не убьет, если ты его не убьешь. И пока его не убил, помолчи о своей любви. Край, где рос ты, и дом, где жил, своей родиной не зови. Пусть фашиста убил твой брат, пусть фашиста убил сосед, это брат и сосед твой мстят. А тебе оправданья нет, за чужой спиной не сидят, из чужой винтовки не мстят. Раз фашист убил твой брат, это он, а не ты, солдат. Так убей фашиста, чтоб он, а не ты, на земле лежал. Не в твоем дому, чтобы стон, а в его по мертвым стоял. Так хотел он, его вина, пусть горит его дом, а не твой, и пускай не твоя жена, а его пусть будет вдовой, пусть исплачется не твоя, а его родившая мать, не твоя, а его семья, понапрасну пусть будет ждать. Так убей же хоть одного, так убей же его скорей. Сколько раз увидишь его, столько раз его и убей.